показать, что история обычного консула государства Израиля во Львове Олегу Вишенкову. Приветствовать в нашем новом культурном центре. Э, Львов был выбран как центром и офисом нашего консульства не случайно. Это, я думаю, что культурная столица Украины, э, где рядом находятся улицы Староеврейская, Армянская, где на фасадах домов присутствуют надписи на польском языке, на украинском языке. Это город, который известен своей толерантностью и приезжим к людям всех национальностей. И поэтому государство Израиль приняло решение открыть почетное консульство именно со штаб-квартирой здесь. Для евреев Львов всегда был родным городом. Я знаю, что первые еврейские поселения э, около горы Высокий замок были уже в 1350 году. И первые упоминания о еврейской городской общине э, были уже в конце XIV века. И евреи, я думаю, что принесли большой вклад в развитие Торговли, банковского дела, ремесел, экономики города. К сожалению, вся история еврейского народа, как и евреев другого, она полна массой как бы, неприятных событий. Это гонения, нацизм, холокост гонения советской власти. В начале XIX века в э, населении Львова, население Львова было около 25% евреев. Я знаю, что перед войной евреев во Львове было треть. Сейчас, в переписи населения начала 2000-х годов, евреев во Львове 0,3% всего населения. До войны э, во Львове было более 100 молельных домов и синагог. Сейчас, к сожалению, одна. Благодаря львовским еврейским организациям, Хеса Туэрье и другим, во Львове поддерживаются еврейские традиции, культурная еврейская жизнь. Сохраняются памятники культуры и архитектуры это очень важная и нужная работа. Государство Израиль и народ государства Израиль, как никто другой, понимает, что сейчас происходит на Украине. К сожалению, вся жизнь государства Израиль – это борьба, война за выживание. И сейчас очень важно чтобы Израиль поделился с Украиной своим бесценным опытом. И сейчас, когда украинский народ находится в такой ситуации, помощь Израиля крайне важна. Мы, в свою очередь, и посольство Израиля, и почетное консульство, Министерство иностранных дел Израиля, всячески стараемся идти по этому пути и как только возможно организовывать израильскую помощь Украине. Недавно мы несколько раз привозили военных израильских психологов, которые обучали наших психологов, которые работают по реабилитации людей, пострадавших в АТО и также военных после травм. Сейчас мы работаем над тем, чтобы с помощью Израиля создать реабилитационный центр для военных, э, пострадавших в зоне АТО. Это люди, которые с травмами, те, кто потерял зрение. Я думаю, что это очень важная работа. Что касается э, отчетного консульства, также мы с городскими властями, с господином Садовым обсуждали вопрос, это с помощью государства Израиль создать городскую безопасность, систему гражданской обороны. Я думаю, что это очень важно, важная, работа, и в данном случае опыт государства Израиль тоже бесценен. По поводу почетного консульства. Мы собираемся делать официальное открытие в мае, пока дата 28 мая. Это связано с несколькими событиями. Дело в том, что в Израиле, может кто знает, кто не знает, 17 марта выборы, и мы хотим, чтобы из Израиля прилетела достаточно серьезная делегация, когда уже будет новое правительство в Израиле, депутат. И вторая ситуация, это с моей небольшой помощью уже будет регулярный рейс из Тель-Авива в и обратно. И... Я думаю, что делегация на открытие прилетит на втором таком рейсе. И я думаю, что это ну, такой мой небольшой вклад, начало, в отношения между Украиной и Израилем. Я еще хотел рассказать такую историю, но вот когда приезжали психологи, военные психологи из Израиля, если, если вам я еще не надоел своим разговором, я расскажу. Отношение к человеку в Израиле, оно на самом деле уникальное. И э, я хочу привести такой пример. Вот, военные психологи рассказывали, когда в семье происходит трагедия, и на войне, или в результате какого-то террористического акта, убивают члена семьи или солдата, или кого-то еще. Э, я хотел просто рассказать такой маленький момент, э, как происходит известие об этом. Э, никто не звонит, не говорит, там вашего отца, брата там убили. На это мероприятие грустное приходит минимум шесть человек. Это врач, это психолог, это психиатр, это социальный работник и еще несколько. И интересный такой факт, вот когда они подходят к квартире, никто не звонит. Никто не звонит, потому что потом у людей будет, скажем, очень неприятная ассоциация с каждым звонком. Они стучат. Конечно, честно говоря, когда дети в Израиле служат в армии, родители очень боятся такого стука. И вот эти шесть человек, или восемь человек, они всячески как бы оказывают помощь, общаются с семьей, и еще на протяжении минимум десяти лет эту семью ведут, к ней прикреплены психологи, прикреплены социальные работники. Ну, это очень важно. Я просто привел пример, насколько опыт Государство Израиль ну, в данном случае бесценен, и я думаю, что мы будем стараться внедрять его на Украине. С открытием консульства, я надеюсь, будут развиваться культурные, туристические, общеобразовательные связи, экономические. Сейчас мы пытаемся привлекать инвесторов из Израиля в это, скажем, непростое время. И уже, опять же, может, я надеюсь, что получится, вот ведутся сейчас уже серьезные переговоры о том, что в Львовской области будет открыт завод по производству насосов для нефтедобычи. Это там инвестиции десятки миллионов и 300 рабочих мест. Это мы вот общаемся на эту тему с губернатором Семюткой, он очень в этом помогает, и я думаю, что должно быть все нормально. И на сегодняшний момент Инвесторы с запада, они очень хорошо относятся к, к Львову, потому что э, понимают, это безопасный регион, где э, трудолюбивый народ и, в общем-то, даже банк реконструкции развития с удовольствием даст кредит вот под этот завод. Ну, это вкратце. В Львове с кредитом консульства мы усилием интенсифицируем работу связи с Израилем, вот опять же, благодаря рейсу бизнесмены, то это будет значительно проще. Э, последний раз, когда я общался с министром иностранных дел Украины э, Павлом Клинкиным, Украина и Израиль, где приедут бизнесмены из э, Израиля, э, бизнесмены с Украины, и я думаю, что это даст толчок к развитию сюда также дипломаты. То есть мы э, постараемся максимально, что от нас зависеть, сделать все, чтобы работу, связи, контакты поднять на другой, более высокий уровень. Спасибо большое за внимание. Я очень рад вас здесь видеть. Я очень рад, рад вас здесь видеть всегда. Будем вместе с вами работать. Спасибо большое.